Так, друзья, всем привет! Сегодня хочу поделиться проблемой Паджеро 2007 года, Араб, левый руль. Поскрипывание, такой типа легкий скрежет в районе заднего правого суппорта. Что интересно, на холодную, когда на машине выезжаешь, колодки еще, тормозные диски холодные, как бы скрипа этого нету. Он появляется после длительной езды. И что интересно, при входе в поворот, в левый, соответственно, нагрузка идет, получается, влево я вхожу, на правый суппорт идет нагрузка, он усиливается. При повороте направо нагрузка на левый задний суппорт, соответственно, этот скрежет затихает. Соответственно, колодки я менял год назад, направляющие смазаны, все нормально, равномерный износ. Но вот такая вот проблемка. Подшипник задней ступицы как бы в порядке, все, люфта нету там. И получается вот диск. Я поначалу болгаркой снял вот эту маленькую кромку, которая здесь вот образовывается в процессе эксплуатации диска тормозного. Здесь такая небольшая кромка. Ее рекомендуют стачивать. Ну вот я ее сточил, как бы скрежет у меня не пропал. Но вот здесь вот, если обратить внимание, здесь вот уже идут микротрещины на диске. Он уже получается деформированный. Точить его тоже уже как бы не резон. Я, соответственно, вот купил новые диски тормозные, соответственно, я буду менять их парой. Вот этот диск я сейчас померил. Здесь вот толщина, вот в этом месте 22 миллиметра. Вот на этом 21. Как-то так. Всем пока.